передали поэтому завтра будет день оно будет битно вы уже обращайте внимание на погоду и старайтесь волна будет большая заходите воду, и запчасти а ребенка там на руках никак -то да, тоже да, нельзя маленько не рискуйте не заходите берегите свое здоровье. затяжная волна затягивает и практически тяжело выйти наши сотрудники когда вытаскивали двух человек если бы не веревка, на, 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 с воды бы не вышли. Поэтому, пожалуйста, не заходите, не, берегите свое здоровье, да. потерпите до завтрашнего дня, за, по погоде завтра уже смотрите да. и старайтесь жизнь намного важнее, чем да. зайти да. и похлюпаться в воде. Да. Поэтому, да. Пожалуйста, если да. находитесь на берегу, да. дышите свежим воздухом, но воду пока да. э, не заходите. Да. Все. Спасибо. Андрей Мельник, начальник пресс-службы главного управления ГСЧС Украины в Одесской области. 14 июня примерно 15-20. Телефон оперативно-коррекционного центра Главного управления государственной службы По чрезвычайным ситуациям в Одесской области Поступило сообщение о том, что В районе станции Лиманская Поселка городского типа Затока белгород района В море тонут люди На место выехали Пожарно-спасательные подразделения белгород района Водолазная группа аварийно-спасательного Отряда главного управления оперативная мобильная группа главного управления. На месте было установлено, что примерно в 15-20 трое детей возрастом 14-16 лет пошли купаться в море. Дети начали тонуть, на помощь им бросилось трое взрослых, в результате чего одного ребенка удалось спасти, вытащить на берег. Взрослые тоже начали тонуть. Подоспевшие сотрудники спасательного поста, местные жители, отдыхающие, Э, сумели спасти еще одного мужчину К сожалению, двое детей и двое взрослых э, Утонули Буквально в 16.50 в ходе э, Проведения спасательной операции мет, э, В нескольких сотах метрах От этого происшествия э, Поступило сообщение о том, что в море Тонут еще трое э, людей Это э, девушка и парень 19 лет И мужчина 29 лет С Сотрудниками э, Пожалуйста, спасательной службы и национальной полиции людей удалось спасти, их передали медикам. После этого с ними работал психолог главного управления. По статистике, с начала 2016 года на водных объектах Одесской области погибло 26 человек, из которых 6 детей. Спасатель обращается ко всем жителям города Одессы, Одесской области и всем гражданам Украины, которые приезжают отдохнуть в оздоровительных заведениях и базах отдыха на берег Черного моря. Соблюдать правила поведения на воде. Купаться только в специально отведенных местах в ясную хорошую погоду. Не оставлять без присмотра детей. И купаться исключительно в трезвом состоянии. Не лезть в воду, будучи в состоянии алкогольного опьянения.